Я был в Жуляне. Я в Жуляне приезжал и смотрел на эти самолеты, фотографировался там. так я смотрел. Здесь тоже очень хорошо. ты смотришь, да. даже сделают как, как и да. Но они прилетели тоже на бипланах, тоже я смотрел там. И пробовали. Я, я говорю, технологии заставляли. Да. Мустанг делают. Да, да, да. Мустанг самолет прогибает. Так это полностью дю дюралевый самолет. Он и сегодня дюралевый делается. Да. Такая же технология осталась. Ой, сколько литературы. Коля, а скажите, будь ласка, ваше э, слово специалиста. Хороший самолет. Дай бог, чтобы нормально летал. Мотор настоящий. Краще, чем твои модели. Конечно. Конечно, никогда только Масштаб трошки. Нет, самолет Ты это не спрашиваем. в принципе, вода. Ну нет, это самолет. Это самолет. Не, ну самолет, но... Такой же я даже ходил ковьём, ползаваться утром. Народное. Он летел... Штукас в Германии, там как-то флюкцин, Вайцен это самое в переводе, пикирующий бомбардировщик. Сокращенно штукас назвали. А это? Да. А вот это, мы, это, мы, просто, это, это не, не. Тогда не поставили один, нету еще патронов. Не, патроны есть, нету зажимной планки еще не нашли. Вот это вы тогда показывали, как испытывали и когда стреляли, да? Так, а мы вчера Сих... тоже стреляли? стреляли. А вчера тоже гахнули, вжарили, когда уже никого не было, то вжарили немножко. Это Белл запускается? Да, Белл.

Найменший літак з льоту. А так Конструкція Артемчуків. Конструкція Артемчуків, батька і сина. Нема, нема. З прошлого року.

Само ровный. Ну, Нет, это кто? Ну, кто? А, вертолет? Да. Я мой в автожир самодельный.

бухлопостный вот это мы так все це... ну, самый кук вот это вот не на орлотку такую шестилопастную лопату за маленький диаметр у вас сколько 1200 лошадок будет чего маленький как вот уто метр но... под 70 наверное есть у вас ограничен диаметр и вам надо выбрать мощный да не ограничен

Такие, получается, 1100 долларов. евро. Доллары? Ага. Дайте мне свою Ну Только там, смотря, может, цена чуть-чуть больше-меньше, потому что смотря, какие лопасти, какой диаметр винта. Ясно. Угу. Дякую. Из верша не работает? Скоро. А что себе рулит пса не видно? Вы Ви в Киеве? Да. Снимаю это все? Нет, не снимаю фотографую, ну, дуже-дуже часто. 25 кадров в секунду. А, вот так Какие красавицы. Да! Привет! Красавцы! Володьк! А что ты такое? Шпионаж, я вот. Кстати, взял это самое. Да, Рома. Ну, повыньте, да. О, а кто же, что, с футболками, там? Кто регистрируется, футболка на экипаж? Понял? Иди регистрируйся. Ну, ти ж двохмесників. Я зараз просто бухарик. <рес> так ти приїхав я тут... сюди до нас. Я... Ні, чуєш, я а, приїхав. Не приїжджай. Давай, Володя, ми до вечора я Приїхав засібати. би. Ну. Тут не можна палаток ставити. У мене ребята з палатками. Я то в машині сплю. Я сюди приїду, я тут буду ночувати. А палаток, блін, не можна. Ми ж хотіли, так. отам хотіли, становитися отам. отам. За ангаром там палатки можемо поставити. Та вечором ніхто вже не контролювати. Треба зробити отак. чтобы люди понимали, да, да, что, что это двухместное. Да. О, Потому что да, потому и что транспортное они... положение. Да, они не понимают, что это двухместное. Ну, да. Я воно снимаю, не, не? А, а, что ты там намалевал? Что тяги так снимали, я не разумею. А для удобства, для удобства, чтобы они удобства не мешали. И, и если их вот так сделать прямо, блин. А это на, на работу. На работу вообще никакого влияния. не Дивакция. — Привіт, ха Приєд! А да, да, так, ти можна я попілегі тебе так взнав. Солідненький такі зробив. — У мене кум казав, хтось там. Хтось у нього із друзів. Це все одно, воно дуже різні. Воно... Я думаю, що воно крутиться, воно... Аеродромний. Снимаем все второе, без отпекателей, вот, военная тележка, для турсов была разработана, а зажег уже в симонии стоит, все, какая

Володя, хотим перебывать вам размову А, ну, а, ну же... э, скажи на камеру, как движок называется? Октагон 190. Фирма да. Технофлай, польская. Монятно, я, я знаю, э, что э, польская. Да. Этот двигатель вышел буквально mm. вот в конце зимы, в начале весны. Да? То есть это ну, совершенно новый. Совершенно новый, да. Преимущество он в сборе с целыми блоками, с баклушей, а. Ага, полностью. В таком весе 11,5 килограмм. При больше всех. Алексей, добрый день. То есть, ну вот как GPX, только будет. Я, я понял. GPX, но при этом он легче на, на 4. -мин. Я зробив 5 -5 соло з параплана, зняв и зробив ага. Ось. И теперь думаю, чи не запустить мені серию аросани. А, еще я хотів питання одне таке задать тобі. У мене обліч трубочки, по-моєму, на 14. Я дивився на, на твої самий. 12, на 10. Я чи в мене і 12, не пам'ятаю. Пройдуся цієї камери à, ще знімаю. На підалі, якщо тут педалі. Тут берешь ручка такая. Видишь как? Так, вот это газ, вот эта штучка. Я тоже галон, какой-то будет. Вот теперь гниму. Александр. Крупня, чем пьяно. Ну тройка, гол. пластиковые крыла, жестко прикреплены.